Вы словно на подбор, ровно 300. И нет, он не тракторист. Ровно 3. Только посмотри. Вот какая славная у нас. Здравствуйте, дорогие! Сегодня мы начинаем с буквами русского алфавита. Их ровно 333. И первая буква в алфавите – буква «ы». Здравствуйте, прописная, записная, писка. И ты, маленькая шлюха. Первое слово очень вкусное. Это тетушка сова. Догадались? Ну, конечно, босс. Как много, оказывается, какашки. Ну-ка, что? Верно. Автомобиль. Все, до свидания. Нихуя ты баклажан, блядь. Оранжевый кососочка, веселый куст. Жаль, что такой он маленький. Напас! Лавандос! До новых встреч, детишки! Шутка! А теперь познакомимся со следующей буквой в русском алфавите. Зовут ее первое слово бустер. А еще тона, батона. А кто это пришел? Правильно, бабушка. Опа. Иди ты нахуй, какое твое дело? Буква «Б» может... Не-не-не. Бам! Быстренько. Удивительно маленькая сука, оказывается, водит велосипед. Мамин суетолог, Вертолет, и вертолет взлетает. Восхитительная история. А что пока делает маленькая Б? Правильно вешается. Прогуляться вышел волк. Все затихло. Лес примолк. Здравствуйте. До свидания. До свидания.